Сафронов. Я. Разведчик Андарин. Я. Водрузите это знамя на куполе Рейхстага. Берлин, 9 мая. Подписан акт о безоговорочной капитуляции фашистской Германии. Этот теплый весенний день сотрудники и отдыхающие самой молодой сочинской здравницы межколхозного санаторного комплекса Ставрополье запомнят навсегда. В гости к славным труженикам земли приехали легендарные герои, водрузившие в мае 1945 года знамя победы над поверженным Берлином. Сегодня в гостях у ставропольцев герои Советского Союза генерал-полковник Василий Митрофанович Шатилов, полковник Федор Матвеевич Зинченко, подполковник Степан Андреевич Неустроев, командир роты, первой ворвавшийся в Рейхстаг, Илья Яковлевич Сьянов и легендарный знаменосец Мелитон Варламович Кантария. Тепло приветствует героев директор санаторно-курортного комплекса Александр Михайлович Бузукашвили. Сотрудники и отдыхающие здравницы. Юные ленинцы. Один за другим выступают прославленные герои, и сотни людей с затаённым вниманием слушают их волнующие рассказы о великом подвиге советского народа, одержавшего под руководством славной коммунистической партии всемирно-историческую победу. Герои штурма Рейхстага были гостями санатория Ставрополье. Они беседовали с сотрудниками и отдыхающими, знакомились с планами дальнейшего развития крупнейшей на Черноморском побережье колхозной здравницы. И на память о пребывании в гостях у моря они заложили Платановую аллею в честь 30-летия Великой Победы. Герои сердечно благодарили за гостеприимство и теплую незабываемую встречу в санатории Ставрополье. Память, память за собою позови в те далекие промчавшиеся дни. Ты друзей моих ушедших оживи, а друзьям живущим молодость верни. Память, память, ты же можешь, ты должна на мгновение эти стрелки повернуть. Я хочу не просто вспомнить имена, я хочу своим друзьям в глаза взглянуть. Смотреть в глаза и глаз не отвести, уставать, шагать и снова уставать. Дай мне воли до конца тебя нести, дай мне силы ничего не забывать.
Память, память, ты же можешь, ты должна на мгновенье эти стрелки повернуть. Я хочу не просто вспомнить имена, я хочу своим друзьям в глаза взглянуть. Война – это не только кровь и грязь. Война – это еще и величие духа, это еще величие, понимаете, тех свершений, которые еще будут с нашей помощью. И мы, именно мы, должны быть пропагандистами вот военно-патриотического воспитания. Дай Я Бог, так что... думаю. Вот вышел новый сборник мой, который называется «Далекая память. Война», и там есть такие строчки. Дай Бог памяти. Вспоминайте. Ведет мечта в такую высоту, ведет за молодостью следом. Люблю другие праздники и чту, но самый главный – это День Победы. Молодому поколению я пожелал, чтобы изучали историю нашего города, изучали историю нашей страны, изучали историю Великой Отечественной войны, чтобы эта история стала достоянием каждого молодого человека. Ты знаете, что такое любовь? Неужели тебе неизвестно, что такое любовь, без которой нам некуда деться? Это легкое тело, тяжелая кровь и крылатое светлое сердце – это раннее утро, и ранящий дождь, разрезающий душу на части. Это пламень и дрожь, это храбрость и страх, из которых слагается счастье. Вот такого счастья мы получили, как победа 9 мая. Наступила весна, месяц май над землей хороводит. Обелиски в цветах, словно в вечном победном огне. В сердце боль и вина, ветераны-герои уходят. Их осталось так мало на всей необъятной стране. Наши деды, отцы, славный путь от Москвы до Рейхстага прошагали пешком всю войну с трехлинейкой родной. Ветераны, отцы, ваша жизнь и любовь, и отвага вас бы чествовать вечно не только победной весной. Вечно пламя горит, сердце болью открытой, и фанфары звучат, и печальный набат. Нет, никто не забыт, нет, ничто не забыто. Испытания, потери и жизни ушедших солдат. Расплескалась весна, утекают года, словно реки. Пусть скупую слезу в этот день утирает солдат. Ветераны уходят, нет, они остаются навеки. В растревоженном сердце, стучащем, как вечный набат. И сегодня за вас по традиции пьем фронтовые. Ваши внуки и правнуки, те, кто вас любит и чтут. Как вы молоды были в далекие сороковые, оставаясь такими до самых последних минут. Вечно пламя горит, сердце болью открытой,
фанфары звучат и печальный набат. Нет, никто не забыт, нет, ничто не забыто. Испытания, потери и жизни ушедших солдат. Нет, никто не забыт, нет, ничто не забыто. Испытания, потери и жизни ушедших солдат. Испытания, потери и жизни ушедших солдат.